Проблема такая. Mercedes 205 цешка на пневме. Короче, начал что-то шелестеть, стучать. Разобрал. Снял колесо. Здесь, короче, подушка задевает за амортизатор. Наверное, так не должно быть. Хоть она и поднятая, я ее вниз опускал. Все равно он задевает. Слева чуть меньше задевает. Но справа вообще вывалилось уже на амортизатор. Так, снял подушку. Открутил шланг. Воздух вышел. Вниз вышла она. Ничего откручивать не пришлось. Подвеска ослабла. Начал все рычаги проверять. Нашел стучок вот в этой опоре. Такой мелкий-мелкий. И по всему кузову отдает. Он меня тоже мучил. В общем, поменяю эту подушку. Подушка визуально вся целая. Видно, что она натирает за амортизатор. Или она уже свое отходила. То есть ее разбарабанило чуть-чуть. Или может ее как-то от грязи где-то перекосило или что. Сейчас, в общем, все вымою, поставлю на место. Если будет также задевать, вот она одной стороной шоркала. И на каждой кочке такой глубокой постоянно был звук. То есть шоркала она по амортизатору, был неприятный звук. Я ставлю все обратно. Если проблема это не уйдет, то покупаю две подушки. Сразу поменяю две, потому что левая тоже уже зазор там минимальный. Ну, почти шоркает уже амортизатор. Такая вот проблема. Видать, их ни разу не менял никто. Они оригинальные еще. Так, снял амортизатор. Провода не стал, фишки снимать. Что-то они тяжело снимаются. Просто вытащил в бок. Здесь у нас стопорная такая шайба типа. Она на месте. На подушке есть внутри выработка. Соответственно, здесь стучало. Прям канавку выбило. На новой опоре такого нет. Заказывал Фэбист. Единственное, что есть. Не знаю, что за фирма. Заказывал на Емиксе. Стоит 1500 рублей. Сейчас ее поставим. На вид один в один. В чашке была грязь, здесь была грязь. Все почистил. Может, ее перекосило чуть-чуть. Такое тоже возможно. Но это не точно. Сейчас все почистил. Все поставлю на место. Посмотрю, как будет задевать или не будет задевать.